привет! Меня зовут Сергей Дали. Я расскажу вам про костер-шалаш. Какие у него есть преимущества, недостатки, какие заблуждения, для чего он подходит больше всего, для чего не очень. Погнали! И начать хочется с того, о чем пишут и говорят на многих известных и популярных ресурсах. О том, что костер-шалаш более всего подходит для обогрева, для освещения и для приготовления пищи. И вот если по первым двум пунктам никаких вопросов у меня нет, то вот к третьему есть, и их немало. Давайте поговорим об этом чуть подробнее прямо сейчас. Вот, например, котелок подвешен на одной жерди. Вариант простой, удобный, но развести костер-шалаш в данном случае не просто сложно, а скорее даже невозможно. Уж слишком небольшое расстояние от поверхности земли до донышка котелка. И если там и соорудишь какой-то костерок, в виде шалаша он будет очень невысокий, небольшой и маломощный. Рассмотрим теперь картинку более классическую. Две рогульки, жердь поперек, на жерди котелок. Кажется, что в данном случае костер-шалаш очень даже уместен, но есть два нюанса. Первый заключается в том, что конструкцию такую мы делаем, когда хотим подвесить несколько котелков. Собственно, в этом ее такое основное преимущество. Но повесив два котелка, мы видим, что костер-шалаш уже не очень-то и подходит. А если котелка будет 3 и более, то и вовсе становится понятно, что надо либо делать несколько кострей-шалашей, либо что-то менять. И нюанс номер два – это про эффективность. Все дело в том, что вместо костра-шалаша в данном случае мы можем сделать костер под названием «Свали все в кучу». Времени на такой костер мы потратим в несколько раз меньше, а результат получим тот же. Поэтому имеет ли смысл заморачиваться? Ну и последняя зарисовка с котелком. Котелок на треноге. Кажется, что здесь костер-шалаш вполне себе ничего и даже как-то геометрически гармоничен. Но контраргументы все те же. Если можно добиться результата, приложив в разы меньше усилий, то может так лучше и сделать. Ну и хватит про еду. А теперь о том, как костер-шалаш собрать. А также его плюсы, минусы, какие-то советы дам, ну и подытожим в целом. Собственно, варианта, как сделать костер-шалаш, есть два. Первый мы сейчас видим на экране, это от меньшего к большему. Разожгли огонь и потихонечку подкладываем дровишки, постепенно укрупняясь. Вариант хороший, кажется более надежный. Мы сразу видим, как идет пламя, куда нужно подложить побольше для общей устойчивости нашей конструкции. Но возможен и расклад другой. Это когда мы собираем весь наш шалаш сразу целиком, но не поджигаем его. Принцип тот же. Внутри хворост, маленькие палочки, потом побольше, снаружи поленья большие, но стоит он и ждет своего часа. Предполагается, что когда наступит момент, мы огонь разведем, и костер-шалаш наш будет постепенно и уверенно разгораться. Небольшая ремарка. Собирая основу для того, чтобы разжечь ее потом в будущем, нужно постараться сделать ее максимально устойчивой. При этом не забыть и про окружающие какие-то факторы. Например, в данном случае, благодаря ветерку с моря, костер наш прогорел быстрее с одной стороны и завалился. И догорая уже, ничего общего с шалашом не имел. Что еще хочу сказать? Костер-шалаш – это костер жаркий и уверенный. Поэтому в умеренных количествах вполне себе можно в него добавлять и дрова сырые. Да, огонек станет чуть потише, но рано или поздно все разгорится и прогорит. Безусловно, исключительно сырых дров не нужно кидать, но чередовать вполне себе можно. О чем сказать просто обязан, так это о том, что за счет почти вертикально уложенных поленьев
образуется сильная тяга, и пламя над костром может подняться в 2, а то и в 3 раза выше, чем уложенные дрова. Обязательно учитываем это. Может быть, у нас тент натянут сверху или ветки деревьев близлежащих рядышком, да и просто когда сушим одежду. Не забываем, держим этот факт в уме. Итак, резюмируя, для чего же подходит костер-шалаш? Для посиделок у костра? Да. Чтобы осветить территорию? Вполне. Для сушки вещей, а также чтобы и самим обогреться, обсушиться? Отлично подходит. Но есть еще одни обстоятельства, при которых костер-шалаш просто изумительно подходит. Попадание в точку 10 из 10. Это когда нам нужно подать сигнал СОС. Для того, чтобы нас заметили, яркое высокое пламя от костра шалаша – это то, что надо. Для усиления эффекта можно сделать костер более дымным. Добавив сорванной свежей травы или зеленых веточек, получим белый дым. В пасмурное время суток и зимой предпочтительнее, чтобы дым был черного цвета. Для этого хорошо, если найдется какая-то промасленная ветошь или резина, например. В любом случае, разводим наш сигнальный костер, если слышим звуки спасательной техники. Ну или тогда, когда предполагаем, что нас кто-то может услышать или увидеть. Добавлю, что по международным правилам сигнал бедствия – это 3 костра, расположенные в линию на расстоянии метров 15-20 друг от друга, можно и больше. Или же равносторонний треугольник в виде 3 костров с такими же расстояниями. Но если возможности такой нет, разводим один костер. Ну и подытоживая плюсы и минусы. К минусам стоит отнести, что костер этот весьма трудозатратный. Во-первых, вследствие того, что он горит ярко и прогорает быстро, понадобится много дров. А во-вторых, не так-то просто поддержать его пирамидальную форму. Когда мы хотим подложить дровишки в определенное место, чтобы шалаш наш не завалился, сделать это не так-то просто, потому что, напомню, костер жаркий. Из плюсов. Неплохо освещает территорию вокруг, да и сам этот костер видно хорошо издалека, и дает много тепла. Промокли, замерзли, разводим костер-шалаш, и сами обогреемся, и одежду высушим. Вывод. Перед сооружением этого костра подумайте, быть может, имеет смысл сделать другой, менее трудозатратный, но не менее эффективный. Если же вам нужен именно костер-шалаш, делайте, имеет место быть.